Всем привет! Довольно давно попал ко мне в руки очередной сварочный инвертор на ремонт. Принадлежит он знакомому. В целом аппарат сейчас не востребован, так как у человека их несколько. Но, тем не менее, аппаратом он пользовался долго, привык к нему и захотел, чтобы тот работал. Так как для мелких задач, особенно если работать на высоте, аппарат очень удобен из-за малых размеров и веса. Сегодня попытаемся его отремонтировать. Сам аппарат, хотя и бюджетный, но довольно старый, а старые подобные аппараты собраны лучше, чем новоделы. Видно, что аппарат без дела не стоял, поэтому пыльный и грязный. Сразу скажу, что ремонт предельно бюджетный, по стоимости чисто компонентов, и то они должны иметь минимально возможную стоимость. В реальной жизни, я думаю, такого не бывает, чтобы ремонт был за спасибо, компоненты по минимальной цене и чтобы все было сделано качественно. Это либо нужно самому ремонтировать, либо быть хорошим знакомым хорошего мастера, которых можно найти в телеграм-сообществе продвинутых мастеров. Это крупное сообщество по ремонту бытовой техники, в частности стиральных машин, где ребята обмениваются опытом, делятся документацией и помогают другим. Автор канала, Шухрат, постоянно выкладывает фотографии и видео интересных случаев ремонта, делится нюансами, записывает видеогайды и многое другое. Тут можно научиться профессиональному ремонту бытовой техники, начиная от азов электроники и программирования, заканчивая сложными ремонтами на компонентном уровне. Свыше 30 тысяч мастеров-ремонтников со всего мира помогут и научат, независимо от того, электроника для вас хобби или профессия. Ну а ссылку на сообщество продвинутых мастеров, как всегда, найдете в описании под роликом. Сам аппарат является классическим. Напомню, для тех, кто не видел и не знает, несколько лет назад я полностью скопировал почти такой же аппарат и выложил полную схему, плату, а также собрал и испытал. Все ссылки в описании. В общем, это классический полумостовой преобразователь, построенный на шим-контроллере SG3525. Тот через повторитель сигнала управляет трансформатором гальванической развязки, а последний уже управляет силовыми ключами инвертора. Зачастую эти аппараты построены на IGBT-транзисторах. Ключи, в свою очередь, раскачивают силовой импульсный трансформатор. Вторичное напряжение с трансформатора выпрямляется и идет на электрод. Аппарат в своем составе имеет плавный пуск на основе реле, что немаловажно, поскольку у многих бюджетных современных новоделов этот узел отсутствует, а он важен. Важно также указать, что у этого аппарата нет токовой защиты в виде трансформатора тока по первичной цепи. К примеру, если выходной выпрямитель сгорит, будет обрыв обратной связи и т.д., силовые ключи бахнут, и тут, скорее всего, именно это и произошло. Аппарат имеет выходной шунт, на основе которого построена обратная связь по току и в целом регулировка тока. В схеме инвертора есть еще как минимум сдвоенный операционный усилитель, на основе которого построен усилитель напряжения шунта и узел сравнения. В некоторых случаях могут быть использованы дополнительные операционные усилители, на основе которых строят разные защиты и функции, наподобие горячего старта, антизалипания и так далее. Конкретно в случае данного инвертора проблема такая. Оба силовых ключа в глухом коротком замыкании, и предполагаю, что это случилось по той причине, что сломался переменный резистор регулировки тока, и так как нет защит, ключи стрельнули. Аппарат вроде бы был в ремонте, канифоль на выводах некоторых компонентов не даст соврать. Присутствуют следы пайки на ключах, выходном выпрямителе, а также микросхеме вспомогательного источника. Логично предположить, что все это меняли. Но дело в том, что как минимум микросхема вспомогательного источника тут 100% заводская. Она явно не снималась, ибо на ней заводской лак, такой же, как на плате, и в целом следов замены нет. Вариантов несколько. Либо когда-то была пустяковая проблема, которую в сервисе решили, и чтобы взять больше денег, изобразили видимость замены упомянутых компонентов, либо просто пропаивали, или же мастер действовал по непонятной мне логике, и у него были на это свои причины. Еще странным является то, что в качестве IGBT тут применены 40N60 и, судя по всему, оригинальные. Это дорогие ключи, и зачастую завод такие не ставит в бюджетные инверторы, особенно такого уровня. Возможно, их меняли, и, судя по аналогичной канифольке, пропаивали и прочие компоненты, или был момент, связанный с видимостью более масштабного ремонта с целью запросить побольше. Сам владелец не вспомнил о прошлых ремонтах, так как дело было давно, но сказал, что вез аппарат в таком состоянии в сервис, где с него за ремонт запросили столько же, сколько стоит новый такой аппарат. В самом начале я продул аппарат от пыли, а потом, после того, как мы убедились, что ключи пробиты, нужно для начала их выпаять. Я хочу их сломать, чтобы понять, действительно ли это оригинал. Как видим, кристалл крупный, судя по всему, действительно, это оригинальные транзисторы. Следующим делом отвязываем плюс питания вспомогательного источника от силового плюса, чтобы была возможность относительно безопасно проверить этот источник.
Можно по-быстрому собрать вот такую приблуду из выпрямителя и конденсатора, на которую через страховочную лампу подается сетевое напряжение, а на выходе получаем постоянку около 310 вольт, которую подаем на вход вспомогательного источника для его проверки. Но у меня есть высоковольтный лабораторный источник питания постоянного тока, которым буду питать мелкий источник. Он должен формировать, как правило, напряжение 15 вольт для питания системы управления и 24 вольта для питания реле и вентилятора. В моем случае оба питания формируются, дополнительно все проверено мультиметром. Далее понадобится осциллограф, щупом которого встаем на затвор-эмиттер ключей и проверяем наличие управляющих импульсов. Желательно подключать сразу два канала для более полноценной проверки. Сигнал выглядит нормально, свистоплясок нет, амплитуда достаточная для корректного управления ключами. Ощутимых завалов фронтов импульса тоже не наблюдаем, поэтому с управлением все нормально. Но у нас есть проблемы с обратной связью, так как регулятор тока сломан. Благо, видно, какое сопротивление имел родной резистор, 1 кОм, поэтому меняем на другой, но не простой, а на вот такой. Это PP220. Многими подобные резисторы воспринимаются как источник заветного палладия, но в первую очередь это очень качественная радиодеталь. Резисторы проволочные, меганадежные и очень качественные. Регулярно их используют для самоделок и ремонтов. Далее я проверил входную часть, диодный мост, реле плавного пуска, термистор, ну и, конечно, выходной выпрямитель, который был проверен в самом начале. Проблем тут нет, поэтому идем дальше. А дальше нужно определиться с ключами. Ставить новые оригинальные 40N60 накладно для владельца. Ставить китайские по типу BT40T60 можно. У меня даже есть парочка БУ таких транзисторов. Именно их ставят заводы почти во все бюджетные инверторы. Я согласовал с владельцем следующее. Так как аппарат будет использоваться зачастую для мелких работ и большие токи не нужны, убавим максимальный ток до 110-120 А и поставим оригинальные K30H603 от Infineon. Они на 30 А против 40 амперных, которые тут изначально стояли. Зато я уверен, что это хорошие оригинальные ключи и будут работать долго и счастливо. При замене нужно обратить внимание на скоростные характеристики ключей, и тут с этим все нормально. Немаловажный момент – наличие внутреннего диода. Если у заводских ключей он имелся, замена должна быть соответствующей. Ставим, чистим следы наших шаловливых ручек, покрываем места паек несколькими слоями лака и пора тестить. Хотел бы я так сказать, но после демонтажа старых ключей я заметил следы гари на плате и решил откинуть радиаторы. Тут сразу бросается в глаза то, что одна из дорожек, идущих к затвору, вырвана. Судя по тому, что это свежая травма, допускаю свою же неаккуратность при демонтаже ключей. Но, если присмотреться, то можно увидеть, что все полигоны ушатаны, а большинство силовых полигонов имеют характерные окислы. Пыль и грязь на пятачках – это ненормально. Эта часть при нормальной пайке должна была находиться под слоем припоя. Это доказывает то, что человек, который ремонтировал данный аппарат до меня, а ремонт однозначно был, недостаточно прогрел припой, и ключи были припаяны только с одной стороны платы. Припой не просочился нормально в металлизированное отверстие, и с другой стороны, полигоны, которые были основными, куда нужно было припаяться, в итоге не припаялись. Ключи могли стрельнуть сразу после включения или через некоторое время, так как все держалось на соплях. Что интересно, на демонтированных ключах не было следов взрывов, а на плате были, то есть прошлый ремонтник тупо поставил новые ключи, даже не почистив плату. А еще на камеру это будет плохо видно, но плата выгнута в сторону компонентов в области выводов ключей. Такое может образоваться только если сильно тянуть за неотпаянный транзистор или сильно давить большим паяльником со стороны выводов компонента. В общем, чистим плату, исправляем все косяки, возобновляем дорожки и покрываем защитной паяльной маской. Далее чистим радиаторы, устанавливаем ключи, предварительно намазав термопасту. И можно тестировать. То, что я ограничил максимальный ток сварки, это уже понятно. Но это не мешает аппарату работать электродами до 3 мм, возможно, даже чуть больше. Естественно, я не был уверен в корректной работе системы обратной связи, поэтому после ремонта нагрузил аппарат на резистор, предварительно установив минимальный ток. Постепенно снижая сопротивление резистора, убедился, что ток плюс-минус не меняется, то есть стабилизация работает. Лишь после этого можно пробовать на электроде. Работает спокойно, никаких проблем. В конце я исправил некоторые заводские косяки, полностью собрал, и остается только отдать его счастливому владельцу. Что ж, друзья, на этом ролик подошел к концу. Не забываем оценить, комментировать и, пожалуй, все. А на этом я с вами прощаюсь. До новых встреч. Пока.